История создания Горводоканала, новости, объявления фото и видеогалереи, адреса пунктов приема платежей и, конечно же, рубрика Вопрос-ответ. Это и многое другое теперь доступно по адресу www.козлжарсу.кейз На нашем сайте будет рассказываться о том, как мы работаем, с какими трудностями сталкиваемся на сегодняшний день. Так что связь будет у нас обратная, прямая, обратная с потребителями. Потребитель будет знать, что у нас делается на предприятии какие тарифы будут узнаваться через наш сайт. Кроме этого, на сайте будет освещаться ход реализации инвестиционной программы реконструкции техническое перевооружение водопроводно-канализационной системы. После презентации присутствующие могли задать вопросы. Членов экспертного совета интересовал финансовый аспект. Сколько будет стоить? И за счет каких средств? Значит, наша специалист была создана внутри предприятия группы. Разработали сами, сами являемся разработчиками и сами его внедрили. Значит, сколько стоит обслуживание сайта в год? Это 46 тысяч. 46 тысяч в год. Обслуживание сайта. Это хостинг, который мы размещаем. Но обслуживание есть значит, Вы же за то, что... Нет, у нас собственно есть служба. Нет. Вадим Васильевич это присутствует. Значит, это служба IT и технологий. Также в планах разработчиков сайта онлайн информация об отключении на сетях, о качестве оказания услуг и о задолженности потребителей. Альбина Галимова, Замаджантурин аппарат.